Всеми любимый и волшебный праздник Нового года вступает в свои права. Повсюду елки, гирлянды, праздничное настроение, улыбки, подарки и теплые пожелания. С Новым годом вас, наших телезрителей, поздравили жители Сарова. Чтобы люди, детки радовались, и люди радовались, чтобы был у нас мир. А еще пожелаю всем здоровья, это в первую очередь, счастья, чтобы детки их любили, и внучата, ну и побольше тогда денежек им давали. С Новым годом, и всегда занимайтесь спортом, ведь главное желание. Охота поздравить всех горожан, всех саровчан с Новым годом, пожелать всем крепкого здоровья и спортивных успехов. С Новым годом, друзья, с новым счастьем. Нынче вместе и юность, и старость. Не беда, если год отзвенит и уйдет. Лишь бы счастье осталось. Пусть он будет для нас всех еще лучше. Принесет много счастья. Всех, пускай у нас у всех сбываются мечты. Все, что мы загадаем в эту новогоднюю замечательную ночь. Говорят, что этот год можно свадьбы делать многим, то есть составлять пару. Многим можно рожать ребенка. Это счастливый год. Поэтому добра, спокойствия, мира и благодействия всем и вся. Поздравляю всех с Новым годом. Желаю всем успехов в хоккее, в своем спорте. Чтобы хорошо все учились в школе, чтобы было все хорошо. Я поздравляю всех с Новым годом. Желаю удачи в спорте и всем. Здесь, кто учится в школе, получали хорошие оценки. Здравствуйте, дорогие телезрители нашего любимого города Сарова. Хочу поздравить всех с наступающим 2023 годом. Пожелать всего самого наилучшего и чтобы все ваши желания обязательно сбывались. С Новым годом! С новым счастьем! Редакция канала 16 присоединяется к поздравлениям. Желаем вам счастья и только хороших новостей в новом 2023 году.